Все, остался последний? Вот. Не. Алло. А еще там посмотреть, да, что тут. Это сюрприз какой-то. Я там уже открывал, да? Ну нет. Вот, уже там открыто. Ну, в конце покажем, что там нам. Я там Положи. уже видела формочку, а вам не скажу. В конце покажем, да? Угу. Мама, я тоже уже видела, я это помню. Но вы еще не видели. Ну, еще увидите. Так, а это что у нас? Сейчас посмотрим. Он блестит отсюда, видно. Блестит? О, тоже с блестяшками, да. Тут такой. Представьте, он светится в темноте. Это нам надо будет проверить. Угу. Было бы прикольно. Интересно, если бы он светился в темноте.